Всем привет, я Роберт, и сегодня я буду проходить метит на компе Андрей. Сиди, учи уроки из-за какой-то училки. Согласен. Если мы берем, включаем компьютер и вводим пароль. В компьютер мы зашли. Открываем мизель. А я говорил! Сегодня. Так, тут вот мышкой открываем. Нужно выбираться отсюда. Теперь берем молоток. Ну, да, мазила! Черт! Какого черта? Ой, это в клетку. Тихо. Давай. Побыстрее, да можно? Давай! Ох. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Нет, ничего. Ну, вроде все на месте. Новый фу, крольчатина. Да куда ж ты? Так, теперь берем этот клеточек. Открываем ящик. Смотримся, забираем. Ящик закрываем. Модельку включаем и вводим код. 987. Дверку открываем. Открываем люк. Да не ему! Твою мать, а! Так, быстрее. В клетку. И дверь закрываем. Все. Успели. Ребят, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Жмите колокольчик, чтобы ни в коем случае мои видео не пропускать. Погоди-ка. Что-то здесь не так. У меня много всякого интересного контента. Вроде все на месте. Вот под видео есть кнопочка подписаться. Так, нажмите на нее, чтобы она серой стала. Ну и там еще снизу нажмите на лайк и на колокольчик. Ну, если хотите, можете написать какой-нибудь комментарий. Обязательно почитаю. Вот так вот. Так, гвоздодер мы берем. А календарь ставим на место. Так, самое главное не сесть доширак, просто прибьют. Мы берем. Это мы отодвигаем. Болтарец мы берем. Здесь мы отрезаем. Ливер мы берем. Да забей ты уже! Черт! Кто это там шумит? Так, давай, приходи, давай, да, приходи, поверь. Так, вот тут есть плетиос, а в нем другой ливер. Так, погоди-ка. Что-то здесь Все не тут так. так, все норм. Видимо, показалось. Да, показалось, конечно же, да, и чё ты, я сидел в клетке своей, все норм. Так, ливер мы берем, вставляем, подкручиваем, и ставим дверной засов. А, точно, сюда засов. Теперь мы навешаем вниз. Так, вот у нас другой ливер. Открыть лифт. Ой, тут открыть дверь.
Давай быстрее. Так, давай, Рис, давай, поднимайся, да, давайте, ребятки, вы должны пройти эту игру. Давай, быстрее, поднимайся. Давай быстрее. Попался. Давай быстрее. Все, я погнал. Так, все, ребят. Мы приехали. В лифте. Все, ребят, мы прошли. Демо-версию метили. Мы проходили ее 19 секунд. Ребят, надеюсь, вам понравилось это видео. Всем пока!